Метель со снегом накрыла сегодня столицу. Из-за непогоды занятия для второй смены в школах переведены в режим онлайн. Парализовано движение на городских трассах. Для всех видов транспорта закрытый выезд из столицы. На трассе Нур-Султан-Караганда сейчас находится наша съемочная группа. Бакытгуль, здравствуйте. Какая обстановка на Карагандинской трассе сейчас? Не замело вас там совсем? Приветствую, Вера. Как видите, на смену теплой погоде пришли буран, мороз и сильный ветер. Мы сейчас находимся на трассе Нур-Султан. Основная видимость нулевая, поэтому полицейские разворачивают машины, автомобили. И прямо сейчас рядом с нами находятся представители МЧС и департамента полиции. Скажите, пожалуйста, почему разворачивают машины? Мы видим, что некоторых разворачивают, некоторые продолжают путь. С какими номерами? В связи с ухудшением погодных условий, то есть сейчас на данный момент мы находимся на пропускном пункте Нур-Султан-Караганда, а те машины, которые проезжают сейчас, это те, которые непосредственно живут неподалеку от города Нур-Султан, то есть поселок Жибекжолы. И там живут, которые и в городе работают, соответственно, им разрешено доехать до дома. А те автотранспортные средства, которые с государственным регистрационным номером, за номером 09, то есть Карагандинская область, совместно с департаментом полиции, Министерство по чрезвычайной ситуации здесь дежурят, и они здесь останавливаются, разворачивают и обратно едут в сторону города. То есть им дальше поселка Жибекжолы выезжать запрещено. Скажите, а какие дороги республиканского значения закрыты? На данный момент по Республике Казахстан в связи со штормовым предупреждением закрыты автодороги в 6 регионах страны. Это Карагандинская область, Акмолинская область, Северо-Казахстанская область, Кустанайская, Павлодарская область и город Нур-Султан. С городом Нур-Султан по всем направлениям выезд для всех видов автотранспортных средств закрыто с часу дня. Что вы посоветуете автомобилистам? Ну, автомобилистам советуем не выезжать при плохих погодных условиях на дальние дороги, так как это опасно не только для них самих, но и для пассажиров. Просим, настоятельно рекомендуем ознакомливаться с условиями, с погодными условиями на сайте Казгидромет, читать СМС-сообщение 112. Не пренебрегать сообщениями 112, так как это очень важно. Но, несмотря на это, некоторые водители все-таки выезжают на дальние дороги и потом остаются под снежным заносом и зовут на помощь службу ЧС. Мы дежурим круглосуточно. Если все-таки вы остались на дороге, то советуем автомобилистам позвонить по единому номеру 1403, либо службу спасения по номеру 112. Спасибо. И только что поступила информация, что в Аршалинском районе столкнулись 45 машин, пострадали 5 человек. Это сейчас пока такая информация. А я напомню, что мы находимся на трассе Нур-Султан-Караганда. И рядом с нами находится представитель департамента полиции. Какая сейчас информация, что сейчас говорят на дорогах? Департамент полиции города Нур-Султана обращается к водителям транспортных средств воздержаться от поездки по автодорогам, соблюдать требования правил дорожного движения, а именно скоростного режима, также безопасной дистанции. Кроме того, сотрудники полиции департамента города Нур-Султана работают в усиленном режиме, оказывают максимальную помощь водителям транспортных средств, которые оказались в снежном плене. Кроме того, сотрудниками полиции производится сопровождение специальных техник, которые занимаются уборкой снега улиц города. Также обращаемся к пешеходам, чтобы соблюдать правила дорожного движения, переходить проезжую часть дороги в установленных местах, быть особо бдительными в связи с погодными условиями. Спасибо. Я напомню, мы сейчас находимся на трассе Нур-Султан-Караганда. Десятки автомобилей стоят. Мы видим, что грузовики находятся здесь около часа. И у нас есть возможность пообщаться с одним из водителей, если они здесь находятся. Здравствуйте! Здравствуйте! Скажите, пожалуйста,
Извините, мы работаем в прямом... О, Господи! Прошу прощения. Мы сейчас находимся на трассе Нур-Султан-Караганда. Грузовики здесь находятся около часа, полутора часов. Легковые автомобили, мы видим, что их пропустили. Куда? Как мы видим... Мы думаем, не нужно дальнобойщиков пугать еще прямыми эфирами. Они сейчас и так испытывают некоторый стресс. Поэтому на этом у меня все. Пока к этому часу, Вера. Спасибо, Бакытгуль. Бакытгуль Акасова о непогоде, о ситуации прямо сейчас на Карагандинской трассе. Как вы видите, ситуация непростая, поэтому воздержитесь от дальних поездок, если есть такая возможность, тем более между городами.